Калий цитрат и натрий цитрат. Эта комбинация чаще всего применяется в медицине для растворения и профилактики камней и оксалата, фосфата, урата, а также и цистиновых камней. Но только, конечно же, у каждого камня свой pH. И это надо уже читать в инструкции. Например, вот этот вот препарат Блемарен, тут тоже надо его растворять в воде. И как раз-таки терапия, она должна быть от 9 до 12 грамм в сутки в разное время. И, конечно, много всяких разных исследований. И, конечно же, в основном это калий очень сильно ощелачивает. Ну, в принципе, ощелачивать мочу можно еще сок лимона разводить с водой. Или также очень хорошо помогает лимонная кислота, немножко растворять и также ее пить с водой, но только, конечно же, когда едите с едой. Так же, как и цитрат калия, он у многих очень трудно переносится. Начинаются проблемы с кишечником, с желудком. И, конечно же, чтобы не было этих проблем, поскольку он все-таки гасит соляную кислоту, ее надо будет применять также покупать дополнительно, потому что и вот это называется бетаин ХЦЛ, но не путайте с бетаином ТМГ, это уже другой. И если вы выпили цитратную смесь, то где-то минут через 30 тогда уже вот этот вот бетаин. И он повышает уровень соляной кислоты в желудке, и тогда пища обратно начнет нормально перевариваться. Ну и также работает цитратная терапия или нет, вы можете все-таки сами смотреть, потому что иногда моча начинает мутнеть. И некоторые также рекомендуют, уже видят, становится она, то есть еще дальше она мутнеет или нет. И можно контролировать, есть еще камни или нету. Магния, но я бы все-таки посоветовала цитрат. Он также ощелачивает мочу. Ну и здесь еще была комбинация, где 10 миллиграмм пиридоксина. Но, конечно же, есть намного лучшие уже формы витамина В6. Например, вот этот вот пиридоксал 5-фосфат. И его надо намного меньше, в принципе, и он также улучшает работу почек. А, например, здесь все-таки уже было, что 16 пациентов, у кого были рецидивирующие камни из оксалата кальция, и они также это уменьшило его количество после 120 дней лечения. Ну и есть, конечно, исследования, где, в принципе, не нашли связь, что, например, просто где B6 помогал. Ну и разные дозировки были, в основном сходятся, что должна быть дозировка 40 мг в день. Так же, как и, ну вот можете почитать, здесь они довольно-таки разные исследования. Ну, также здесь витамин В6 и С-витамин, они помогают, то есть они, например, витамин В6 помогает предотвращать, а, например, нашли также, что дозировки витамина С больше 1 грамма связаны с риском возникновения камней в почках у мужчин, но не у женщин. И также ограничение С-витамина у женщин считают то есть нецелесообразным. И даже были разные еще исследования, и где вводили С-витамин внутривенно, 157 пациентов было, в течение почти года им вводили. И также, ну, конечно, здесь пол не уточняется, но не было ни одного случая камнеобразования. И контролировали функцию почек, и она была в норме. Оксалобактер. Она разлагает оксалат в кишечнике. Но вот как раз после лечения антибиотиками, разными препаратами, которые подавляют микрофлору, она исчезает. И поэтому, конечно, очень важно следить за правильной работой кишечника. Купить ее пока не так легко. Но есть, конечно, другие кишечные бактерии, которые тоже помогают разлагать оксалат, но они пока еще мало изучены. Яблочный уксус. Ежедневное потребление повышает цитрат в моче, снижает риски камней,
снижает выведение оксалата с мочой. И некоторые врачи также растворяют, ну то есть если у вас есть небольшие камни, то вы можете попробовать их растворить. Водный экстракт одуванчика, листьев одуванчика. Также хорошо растворяет оксалат, как и цитрат калия в пробирке. Филантус нирури. Уменьшал рост камня из оксалата кальция. Может применяться для лечения небольших камней и также, как и профилактика мочекаменной болезни. Вот он здесь на iHerb. Его по-разному называют и камнеломка, и чанка пидера, поэтому можете выбрать здесь. Трибулус. Предотвращает рост кристаллов оксалата кальция и уменьшает вызванное оксалатом повреждение клеток почек. И как раз очень подойдет мужчинам. В принципе, вы его можете купить в любом спортивном магазине. Десмодиум. Снижает отложение оксалата кальция в почках и уменьшает их повреждение и воспаление. Вот здесь вот он есть как раз в составе. Здесь не только он, еще другие травы. Это очень хороший комплекс, очень хорошо растворяет камни. И, в принципе, даже и большие он растворял, и маленькие. Но, конечно, его немножко трудно купить. Здесь его всегда почти нету. Но этот десмодиум можно, я смотрела, на eBay купить отдельно. Он продается. И этот препарат на eBay тоже есть. Рутин и куркумин. У крыс вызывали повышенное содержание оксалата и кальция в моче, и потом добавляли рутин и куркумин. И это восстанавливало почти до нормальных уровней. И это было за 28 дней. Но дозировка была 60 мг на килограмм тела, это куркумин, и 20 мг на килограмм рутин. Ну и также это оказывало противовоспалительное и антиоксидантное действие. Но считают, что он больше подойдет для профилактики, а не для лечения. Но в принципе, например, есть еще кварцетин, у него очень похожее действие с рутином. Ну вот здесь вот другие диетические растения, которые помогают для профилактики и для лечения некоторые. Я некоторые озвучу, но не все. Зеленый чай защищает почки от оксалата. Малина. Даже когда ее давали однократно, то даже этот прием выводил камни. Марена. Водно-спиртовой экстракт выводил кальций из почек, повышал уровень цитрата в моче и магния. Ее можно, в принципе, купить в каждой аптеке. Петрушка. Этанольный экстракт уменьшал оксалат кальция в моче и улучшал работу почек. Гранат. Метанольный экстракт подавлял воспаление и регулировал уровень оксалата, кальция, фосфатов. Сок защищал от повреждения почек, вызванного кальцием. Крапива двудомная. Понижает уровень оксалатов и креатина и растворяет камни. Чай из гибискуса. 1,5 грамма, то есть сухого растения, 2 раза в день в течение 15 дней, и у 18 пациентов это понизило мочевую кислоту. Орегано. Водно-метанольный экстракт уменьшал оксалат кальция и защищал почки. НАК, или он же ацетилцистеин. В аптеке его продают под маркой АЦЦ, плюс витамин Е. Защищал поврежденные мембраны, поддерживая гладкий эпителий, который не способствует образованию камней. Также уменьшал количество кальция в моче. Было еще одно исследование, где также НАК 3 грамма в день, и через 1 неделю количество оксалата кальция уменьшилось на 60%, и у 3 пациентов из 17 камни вышли.